вечер. Мы начинаем наш концерт, приуроченный ко дню всех влюбленных. Ко дню не святого, но уже раскаявшегося Валентина. Любовь бывает разная. Первые наши участники оказались на этой сцене из-за своей любви к наживе. Встречайте, победители конкурса «А я милого узнаю по наводке» — хор задержанных и сотрудников. Ну что, коллеги, давайте для начала распоемся, да? Начнем. Я не хочу, не хочу по расчету. Я по любви хочу. Казачок. It's my love, it's now or never. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Ну что ж, а мы продолжаем. Как говорит наш следующий участник, я только исполнитель. Кто на самом деле стоит за этим номером, нам пока неизвестно. Немногие знают, что в Норвегии самые лучшие условия содержания заключенных. Поэтому норвежский шансон выглядит именно так. Тяжко срок мотать в норвежской зоне. Слабый падла тут сигнал Wi-Fi. Не знаю, что в «Игре престолов» там в шестом сезоне. Хоть сам в раздачу в торрент и вставай. Не все здесь по понятиям и чисто. Тридорого дерут за мини-бар. На кофе-брейке падлы не хотят менять баристу. На гольфе не дают электрокар. Тут беспредел, тут всякое творится. И никому не писан здесь закон. Вчера официант десертный нож подсунул птице, а занавески с мебелью не в тон. И плачу я, ведь скоро выпускают. Судья дал 3, а я ведь клянчил 5. Но я вернусь, ведь я рецидивист, все это знают. Пойду под знак машину парковать. Безопасность на сегодняшнем концерте, как и на всех других, обеспечивает специальная группа оцепления. И сегодня они подготовили нам песню про свою нелегкую службу. На каждый праздник сцене мы стоим спиной. Я даже спиной посмотрел сына выпускной. Мы так долго в оцеплении, что в графе прописка. В наших паспортах стадион олимпийский. Помню, как зашел в детстве в хоровод. И вот я в оцеплении, 25-й год. Если что не так, не подаем виду. Один раз я выспался на сольнике Лолиты. Нам выдают бронежилет, а лучше бы беруши. Ведь после песни Бузовой у нас завяли уши. Но несмотря, что друг за друга держимся руками, мы навсегда останемся нормальными мужиками. И если что, не сломить этой стены, мы станем на защиту своей страны. Не видно в шлеме, что мы заплакали. И пусть с виду мы все одинаковы. Хоть стоим спиной мы для певцов, но к народу мы всегда лицом. Дорогие друзья, в Международный день влюбленных мы, как сотрудники ФСИН, хотели бы пожелать вам больше любить друг друга. Быть может, тогда у нас будет меньше работы. Are you living your life?